Друзья, вот такой вот зарядник Ugreen на 140 Вт с поддержкой Power Delivery 3.1. Это новый стандарт. И все это с обзором на канале Технозон. Кстати, он еще идет и с кабелем вот таким вот где-то. Ага, вот он на 240 Вт. Это очень крутячий кабель, который поддерживает 48 вольт. Короче, обо всем этом на канале Технозон с обзором. Поехали. Мы начинаем традиционно с AliExpress. Я представляю, как сейчас начнет подгорать у многих людей, потому что они увидят цену на этот зарядник. Но вы поверьте, это ультимативный зарядник, который может заряжать не только, допустим, один смартфон, он может заряжать и ноутбуки, при этом одновременно выдавая на два Type-C по 65 Вт. Это очень-очень круто. То есть вы можете два ноутбука реально заряжать одновременно. Дальше, смотрите, что у нас есть. Есть разные варианты. Есть GAN 140 Вт с кабелем 1,5 метра. У меня именно такой. А ну подождите. Вот. Для EU есть с насадкой для этого, и есть китайский вариант. Поэтому вот вы можете выбрать для вашего региона. Кстати, ссылки в описании под видео на проверенного продавца. Еще подписывайтесь вот тут, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить. Что же заявляется сам производитель перед тем, как мы его потестируем? А заявляется он, что это никсодовый GAN X 140 Вт зарядник. Видите, тут кабелечек Ugreen обязательно воткнули. С поддержкой Power Delivery 3. Это новые. Скорость зарядки, кстати, чтобы вы понимали, Power Delivery 3 он поддерживает до 240 Вт. Это значит 48 вольтовая зарядка. Не 24 вольта максимально, а 48. Ну, в данном случае у нее 26, по-моему, или 28. Сейчас посмотрим по спецификациям, самому интересно. Распределение портов мы посмотрим дальше. Показывает, видите, для зарядки двух лэптопов. И это правда, он два лэптопа вытянет. По тестам мы это видим. Что такое Power Delivery 3? Вот видите, они здесь даже отвечают на вопрос, который позволяет 240 Вт получать максимально. И для MacBook Pro 16 USB-C 1 позволяет, ну, MacBook Pro 16 поддерживает как раз Type-C, именно Type Power Delivery 3.1 и позволяет заряжать, ну, очень мега быстро. А также вы можете, видите, 2 по 65 Вт получать одновременно ноутбука. Это вот, кстати, прошлая версия зарядника Ugreen 100, которую я использую до сих пор, она показывала вариант того, что заряжать нет, потому что он давал с 65 и 45, заряжать нет, а вот заряжать и один работает можно, а здесь вот можно два заряжать одновременно. И при трехпортовой зарядке мы можем заряжать одновременно и ноутбук, он будет давать 65 Вт, один порт, второй порт будет давать 45 Вт, и третий будет 22,5 Вт. То есть это очень-очень круто на самом деле. Расширенная GAN 2 технология. Меньше размер. Кстати, насчет нагрева. Вот они даже написали апгрейдженный. Короче, они проапгрейдили систему охлаждения. Так вот, он греется, конечно, как и любой ген, но он не настолько греется, как предыдущие версии. Я сколько не тестировал, сколько его не пробовал, у него действительно, ну, температура такая на уровне чуть выше комнатной. Конечно, при зарядке 3 устройств одновременно он поднимается и так достаточно ощутимо в руке, но это абсолютно нормально. Поэтому дальше мы смотрим, с какими лэптопами он совместим. MacBook Pro, Lenovo Notebook, Chromebook, Surface Pro, iPod Air, iPhone, Galaxy, AirPods. И этот список далеко не конечный, потому что я заряжаю с помощью него свой Asus ZenBook, я заряжаю с помощью него огромное количество своих смартфонов, не только iPhone, любой смартфон на Type-A, любые наушники, они все будут работать. Теперь смотрите, есть расписание того, как работает при мультипортовой зарядке и при одиночной зарядке. При одиночной зарядке Type-C 1 дает 140 Вт, Type-C 2 100 Вт и 22,5 Вт Type-A. Type-A, чтобы вы понимали, вообще дает всегда 22,5 Вт, неважно при каком варианте использования. При двухпортовой зарядке Type-C 2 будет давать 100 Вт, или Type-C 1 будет давать 100 Вт, Type-A будет давать 22,5 Вт. При зарядке двух Type-C он будет давать по 65 Вт. Это значит, что вы одновременно сможете заряжать два ноутбука на Power Delivery
Delivery 3 до 65 Вт, которые поддерживаются. Теперь трехпортовая зарядка у нас будет Type-C 1 давать 65 Вт, Type-C 2 45 Вт и Type-C 3, вернее Type-A 3 22,5 Вт. Очень классная тема, мы обязательно проверим честность вот этого заявления. И также у нас кабель в комплекте 1,5-метровый 240 Вт. Есть поддержка от овервольтажа, от перезаряда, от перегрева. Вот видите, у нас овертемпература protection, от воспламенения, от воздействия молний, от антиинтерференс protection, это значит от колебаний, это значит, что если будет колебание в сети, то в зарядке у вас не будет колебаний, и от перезаряда тоже у вас есть зарядка, защита от короткого замыкания в том числе. Очень классная тема. Ну что, я предлагаю идти, ну вот видите, USB-C 1 протокол, PD3.1. Я предлагаю идти проверять уже, но вы должны понимать, что это зарядка для топ-компьютеров. Это самая лучшая зарядка, которую я сейчас тестировал вот, от Ugreen. Ну, она нереально мне понравилась. Я соточку буду, наверное, переносить в офис, а эту заберу домой, буду там использовать. Короче, ребят, тестируем, делаем выставки. Тестируем и делаем выводы. Ну что, Ugreen Nexot 140 Вт Charger, Gen Fast, здесь Gen 2.0 Extended, вернее Gen 2 Extended, и здесь написано у нас, видите, 140 Вт быстрая зарядка. Ну, я уже его вскрывал, конечно, проверял, когда получал на почте. Здесь они расписали, сколько, каких вольт. Ну, здесь, видите, до 28 вольт. Вообще, Power Delivery 3.1, который здесь поддерживается, до 48 вольт. Но, к сожалению, мои тестеры не поддерживают 28 вольт, поддерживают только 24, но все равно протестировать это дело мы сможем. Мы сможем показать больше 100 ватт, но мы заказали уже, скажем так, но мы заказали уже тестер, который может тестировать PD3.1, и плюс у нас есть еще кабель, который поддерживает до 5 ампер и поддерживает 240 ватт. Да, дело в том, что для Power Delivery 1 нужны определенные кабели 48-вольтные, которые поддерживают 240 ватт. Давайте я вскрою, вам покажу, что за чудо у нас такое пришло. Вот он такой вот красавчик, смотрите. Отлепись. Ugreenчик, два Type-C порта. Этот Type-C 1 140 Вт, этот Type-C 2 100 Вт и Type-C A на 22,5 Вт. Сам по себе он достаточно тяжелый, не очень отличается от 100-ваттного. Материал очень неплохой, ABS пластик, вообще такой классный. Даже я бы сказал, что даже не ABS, это что-то такое поинтересней. Ну, слушайте, класс. И, конечно же, есть кабель. Смотрите. Это кабель не просто 100-ваттный, это 240-ваттный кабель. И такие кабели уже появляются, которые могут тянуть до 48 вольт. Вот он, вот такой вот кабель, он очень такой, ну, если его сравнить с обыкновенным кабелем в оплетке, он немножечко толще, это раз. Во-вторых, он немножечко жестче, это говорит о том, это говорит о том, что там более толстые жилы. Давайте так, включим сейчас нашу зарядочку и проверим тестерами, какие у нас стандарты быстрой зарядки поддерживаются, вернее есть в этом самом заряднике. Так, включаем протокол Detection. У нас Type-C первый порт поддерживает 5 вольт 2,4 ампера Apple, BCI 2, DCP 5 вольт 1,5 ампера, Samsung HFC 12 вольт, SCP 12 вольт 2,2 ампера 22 ватта, Quick Charge 2, Quick Charge 3 и у нас Power Delivery 3, ну здесь показывают 105 ватт, Power Delivery 3.1 уже до 240 ватт, но в данном случае этот тестер не поддерживает Power Delivery 3.1. Теперь у нас Type-C порт 2, стартуем. Мы будем здесь видеть примерно такую же картину Samsung HFC, хотя напишет, что Quick Charge 2 он не увидит, но он есть, потому что есть Quick Charge 3, если мы перепроверим на VTRN U2P тестере, сейчас покажет 105 ватт тоже, Power Delivery 3. Если мы проверим на U2P тестере, то получим там и Quick Charge 2. Сейчас мы переключимся на автодетекте, мы увидим, сейчас
Power Delivery 3 тоже пишет до 100 Вт PPS. И Quick Charge 2 тоже есть. То есть здесь просто-напросто ошибочно определять каким-то образом эти самые протоколы. Проверяем Type A. Ну, раз уж мы с этим тестером, кстати, ссылки на тестеры лежат в описании под видео. Проверяем Type A, и здесь будет у нас конкретно Quick Charge и какие-то стандартные протоколы зарядки типа Apple 5 вольт 2,4 ампера, BC 1.2, Quick Charge 2, Quick Charge 3, Samsung AFC, ну смотрим, есть Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP, Huawei SCP. 22 ватта. Ну, в принципе, тоже неплохо. Давайте так. Теперь мы проверяем с помощью нагрузочки, какие мощности у нас есть на наших портах. Наша нагрузка. Поехали. Так, 12 вольт есть, 20 вольт, Quick Charge 2 нету. 12 вольт пробуем и разгоним. Это мы сейчас проверяем Type A. Здесь он должен 22,5 ватта нам показать. Как бы ничего необычного здесь не будет. 19, 20, 20, сейчас посмотрим. 22 есть, 26 даже он вытягивает, спокойненько держит. То есть 12 вольт, 2,2 ампера держит. Нормально, нормально, супер. Type A порт, ну мы как бы тут предполагали, что он так и будет показывать. Теперь Type C 1. Он должен как минимум нам показать больше 110 ватт. Включаем Power Delivery Trigger. Ну, само собой 26 вольт мы здесь не увидим, которые заявлены на зарядке, к сожалению, но они есть. Они есть, и будет второй обзор об опыт использования. Однозначно мы возьмем, поиспользуем новый тестер, который мы заказали. Давайте так, 36, гоним дальше. Он должен показать минимум, сильно быстро набрал, минимум 100 ватт, это однозначно. Так, давайте 60, 90, 106, 110 ватт, 111, 112, 113, 114 ватт. 114 ватт, очень даже неплохо. То есть это Type C1 и Type C2 мы тоже сейчас с вами проверим. А потом проверим честность данной зарядки на многопортовую зарядку. Имеется в виду, что мы должны получить с вами заявленные характеристики. Так, здесь у нас тоже должно быть 100 ватт, по идее. 96, 7, 100... 110, 112, 113 ватт на Type C2, 115. 115 ватт на Type C2 до отключения. Теперь, что мы делаем? Мы сейчас включаем на зарядку на другой Type-C наш ноутбук. Само собой, ноутбук он вытягивает, тут даже вообще разговаривать не о чем. У нас по заявленным, смотрите, у нас есть вот такая вот заявленное распределение зарядок. При двухпортовой зарядке у нас должно выдавать 22,5 плюс 100 ватт, либо при двухпортовой зарядке на Type-C должно выдавать по 65 ватт. Сейчас у меня задействовано два порта Type-C. Я сейчас включаю режим и должен получить 65 ватт при нагрузке. При том, что у нас на текущий момент заряжается наш, ну, давайте, ноутбук. Мы сейчас по-другому, мы сейчас кабель включим и посмотрим, чтобы он с индикатором, чтобы он показывал что-то. Все, он заряжает, мы это видим для себя. Включаем и должны получить 65 ватт на данном порту сейчас. 40, 50, 65, даже 70 ватт получили. Ну, 65 они берут номинально с запасом. Давайте вернем, включим 65. Так, 68, вот оно держит. И одновременно у нас, показывай сегодня, и одновременно у нас заряжается ноутбук, вообще никаких вопросов нет, то есть у нас зарядочка идет, все хорошо, то есть 65 ватт он держит. То есть у нас при вот таком вот раскладе 65 на 65 он делит. Если я сейчас включу еще смартфон на зарядку, допустим,
Так, то он должен он у нас здесь сбросил уровень заряда. Мы сейчас включим и посмотрим. У нас должен на текущий момент он показать, это какой у нас порт? Это у нас Type-C 2. Должен показать 45 Вт. Вот таким вот образом. Так, смотрим. 45, даже 49 Вт он спокойно тягает. То есть второй порт. При таком варианте мы можем сейчас включить вот этот вот смартфон на Type-C 2. Это тоже такая проверка на честность. На Type-C 2 включаем этот зарядник. И Type-C 1 у нас. Сейчас мы такую хитрую комбинацию хитросплетений сделаем. То есть опять все три порта включены, то мы проверяем того, что у нас Type-C 1 должен давать сейчас 65 Вт. То есть это абсолютно честная зарядка. То есть мы с вами, ну, кстати, у нас он показывает 52, ну, даже больше, чем тестер. На тестере у нас могут быть какие-то отклонения. 65 Вт, ну, пожалуйста, ну сам по себе, 72 Вт даже вытягивает. 72 и 75. То есть... Ну супер, вторая у нас показывает 45 Вт, это 65 Вт, это 22,5 Вт, показывают при всех вариантах зарядки неизменно. То есть как бы вы, в каком бы варианте вы не использовали, то есть вот этот вот момент будет выдавать 22,5 Вт. Отлично. Отлично, зарядка честная. По пульсациям тут тоже говорить особо не приходится, потому что, ну сейчас мы дадим чуть ему напряжение. Вот, можете оценивать, я специально могу меня... Ой, сейчас врубать, потому что протоколы не хватает ему. Вот, пожалуйста, при повышении вы видите отклонение. Ребят, ну, действительно, это нормальная, неплохая зарядочка на 140 Вт. Я готов проходить резюмировать, в принципе, смотреть тут больше нечего. Так что переходим. А в целом я вам могу сказать в качестве выводов, что это топ-зарядник. Мы его конкретно рекомендуем, ну, даже несмотря на его цену. А цена, поверьте, не так уж и высока за его возможности. С учетом того, что он заменяет как минимум 3 зарядника, поверьте, это очень даже неплохо. Поэтому вот океанская штука. И я вам скажу так. Берем. Ну а с вами был Бабл на канале Технозон. Пока.